Volkswagen Polo GTI, 21 год выпуска. У нас, значит, какая проблема? При включении задней передачи, трогания с места, у нас появляется непонятный звук с задних тормозных колодок. Для этого нам нужно установить вот такой вот специальный вес. Да? Для этого мы выкручиваем, ставим ключ на 17. Ну, неохота было колеса снимать. Ставим ключ на 17, выкручиваем вот этот болт головкой на 13. И будем ставить вот такой вот специальный болт. Вот это от него бумага, по которой он заказывался. Вот такой он, значит. Все. Закручиваем его за место того. Я для этого взял маленькие кнары. Головка на 10. Сейчас закручу, покажу. Вот, как установили, затянули болт. Теперь берем наш груз. Вот его номер 2Q0 615 413. Вот так он выглядит. Накручиваем его. Сколько он закрутится. Закручиваем, закручиваем. Так, закрутили. Теперь берем кнары. Вот такая вот головка. И затягиваем. Затянули. Крышечку одели, закрыли. Все, теперь звук должен пропасть. Удачи, а я пошел дальше менять масло.